Юричу сейчас больше интересен. Да, моя. Вот что на кашле, блин. Что папа делает? Я включила увлажнитель. Она все туда добраться хочет. Ей интересно, как это так стоит? Да? Иди. Да. Иди скорей. Моя малышка. Ой, такая ты меня смезнула. Настроение не очень, потому что у Авроры кашель просто ужасный. Она в 7 утра, покушав, чуть не захлебнулась. Ну, я, получается, покормила и отвернулась. Она под утро же у меня же уже лежит. И она чуть не захлебнулась своей рвотой из-за сильного кашля. Фу, малышка. Ладно, я вовремя увидела. Вот тут на бочок я перевернула. Что делать? Вот сейчас он прям сильный такой, ужасный, лающий, мокрый, как в первый день. Вот ты смешная. Сама нажимает, сама боится. Вот эти бэк-бэк всяких. Овечка там, она нажимала на нее и испугалась. Бараш. Ну ладно, все, вон этого барашка, все, убрали. На. Ух, какой противный злой барашка, напугала Авророчку. Да, ух ему, ух. Ух, вот так, да. Ой, да, ко. Мы пошли гулять. Селфи дома в зеркале забыла сделать. Эй, привет, медведь. Ты чё такая крикунья, а? Так, на, я пристегну. Аврора так смешно подглядывает, что мы там делаем. Мы тут выстраиваем маршрут. Так, час. Пойдем до гостиного двора пешочком. Да? Кое-как Женя уговорила. Все, отрубан. Все-таки мы решили прогуляться до этого празднования. Ну, город детям, который я до этого показывала в сторис. Вот. Решили пешочком, потому что Женя говорит, там и пробки. Ну и в принципе, я люблю пешком гулять. А вроде тоже нужно свежий воздух дышать. Иди. Женя пошел запыханный. Сейчас покажу, по какой мы лестнице спирались. Фух. С коляской. Я Женьке говорю, это самый крутой дом был, что ли? Почему здесь так много всяких знаменитостей жили? На других так не написано. Вон там еще. Кто к этому относится? Поселяли, как общага, нам кажется, было. Им выдавали здесь квартиры, мне кажется. В этих домах. Аврора уже пару раз просыпалась. Сейчас было открытыми глазами спит. Жень, смотри. Малышка. Мы уже почти дошли. Быстро. Тут на самом деле вся дорога перекрыта. Там уже вам видать. О, там столько народу, капец. Капец, смотрите. Обалдеть. И кукусь-мукусь. Я тут сок попиваю. Нектар, точнее, манговый. Очень вкусный. Женя пошел кофе в маге взять. Ты что так сидишь? Смотри на Аврору. Капец, мы
мы такие лошары. Я думала, тут одна сцена, мы стояли там, эти башкирские танцы, песни слушали, ждали, пока вот эта моя Мишель группа выйдет. Она, оказывается, я сторис увидела, она, оказывается, вообще в другой стороне, вот тут народу куча, пришли сюда. Капец. Блин, здесь-то получше, покрасивее. А где? Обалдеть, вот там народу. Там побыли-то сколько минут? Минут 10. Ну, не жалко ребенка, там так громко. Да и ей время уже спать, она же у нас не привыкшая. Ну, в любом случае, по дороге домой. Засыпает. По дороге домой на скамейке я покормил. Как хорошо, все свое с собой. Не надо бутылочки носить, воду проверять, греть где-то еще. Смешивать, достал, дал и все. Я ее покормила, она засыпает сейчас. Бежим домой. Сейчас уже по цивилизованной дороге пойдем, по асфальту. По Чернышевского, да, мы сейчас идем? А до этого то шли, блин, дебрями. Смешнули. Вот так ребенок у нас ждет, пока я обуюсь. Я и зимние вот эти топики одела. Ну, как... Ну, топики. Надо купить ей. Блин. Побежали мы в поликлинику. Ох. Да, моя? В поликлинику пошли на прием. Ну, блин, без записи, потому что я записывалась в субботу на... Ну, хотела записаться на понедельник, а там уже места не было, записалась на вторник. Но, блин, у Авроры такой сильный кашель сегодня ночью. Ей прям дышать тяжело было. Уф, вообще ночь не спали. Аврора наконец-то уснула, она долго сопротивлялась. Глаза закрываются, она их снова открывает. Смотрите, как здорово. Все в школу пошли. Красивые какие. Детишки там, да? Ну ладно, уф, там народу полно. Я уже минут 20 на улице стою, жду. Чем там сидеть, толпиться. Да, моя. Аврора проснулась уже, просто лежит, песенки поет. Так, Авророчка уже спит. Плакала так. В общем, дела не очень хорошо. У нее кашель опустился, уже хрипы. Но она прям реально вот дышит. Если ухо приложить к легким, прям слышно. Врач сразу сказал, ну, спросил сначала насчет пульмикорта. А мы же его 2 дня делали, он не помог мне. Показалось даже, что он усугубил кашель. Он сказал, ну тогда антибиотики. В итоге мы, так переговорив, решили, что сегодня дам еще, ну, сделаю еще раз ингаляцию с пульмикортом, пару раз, наверное. И там биридуал, что ли, биридуал какой-то, который снимает этот спазм. Она же прям до тошноты, до рвоты кашляет. Вот, и если не поможет, тогда уже с ней списаться, и там решим антибиотики, наверное, либо сегодня вечером, либо завтра начнем. Ой, мне еще наш врач так нравится, она такая молодец, у нее что не спросишь, она на все ответ даст. Вот там, например, а как антибиотик в этом случае поможет, да, ну вот я реально не разбираюсь, я не понимаю. Она вот прям все объясняет, как пульмикорт работает, нужно ли, стоит ли, как
Как объяснить ее состояние сейчас? Почему вот она кашель? Что значит кашель опустился? На все прям ответы доскональные прям даст. Мне так это нравится. Мы ходили в аптеку уже. Я сразу по дороге пошла в молочную кухню. Аврора все это время спит. Капец, мы последний раз кушали в 10 часов. Представляете, 4 часа не ест спокойно. Устала, малышка. Мне сейчас еще минут 20 ждать. Я пока перекусываю. Ее вчера какая-то скотина укусила. Сейчас маленькая точка. А вчера домой пришли прям красный весь глаз. Ну, полглаза красный был. Шли фруктовый овощной. Много виноградик дамский пальчик. Где? Вот. Дыньку. Смотрите, голубь сюда залетел. Да? Ой. Ты опять спать хочешь, что ли? Солнышко. Ой, коляска такая тяжелая, капец. Столько всего тут фруктов понабирала. Молочко, водичку купила. Там нектаринки. Бежим домой кормить дочку. Так, я тут Авроре готовлю кабачок с морковкой, ее любимым. Нам сварю попозже спагетти. Здесь делаю лук, перец, чечевицу вот добавила. Еще что? Чеснок, помидоры. И попозже еще томатной пастой тоже солью. Ну, помидорками. Так, пюре Авроре я уже отбелила. Сейчас буду выкидывать макарошки, пока остывает. Ну, спагетти. А сюда еще добавлю немного кунжута. Для вкуса. Ой. Дочь, ты куда? Аврора? Пока-пока. Пока-пока. Пока. Ты куда пошла, деловуха? Пока-пока. Пока. Папа пришел. А я музыку тут слушаю. Я чуть-чуть подохренел, конечно. Ну что ты выключила? Она только запела. Ты свободная в танце, со мной сгорай, ведь ты превосходная в танце, со мной. Свободная в танце, со мной сгорай, ведь ты превосходная. Она ей нравится, это советские нравится. Моя малышка сейчас под стол в ходунках полезла, вон ударилась. Моя девочка, сейчас будем творожок кушать. Я сюда бананчик добавила. Нет! Да, ты моя молодец. Умничка. Болтушка. Жалуешься, да?